и Надуется, довести как его, шарик, да. и улетит. Не шарик, а до гипервентиляции, и можно впасть там в Эмфизему гипервентиляционную заработать, да, кому, какую-нибудь? да, Это увеличить. называется дистракция челюстей. То есть буквально в переводе разрушение челюстей. То есть челюсть отрывают от черепа и с Ну, помощью пластин это ставят. Я настолько страшно. стоял на Я этих я когда операциях. Вот эта маска, этот пылесос, это, в общем-то, твой хлеб, которым ты занимаешься. Да, А и вот именно почему, это тяжелое вот мгм. состояние, оно и А почему именно к тебе нужно обратиться? он говорит: "Я молодой бизнесмен, у меня жена, дочка, мне надо быстро-быстро, поспать, чтобы бежать дальше, делать какие-то свои, да, бизнесовские дела". Сегодняшняя больная тема — это храп и как он разрушает семью. Сегодня для вас я пригласил специалиста в этой области, доктора-сомнолога, то есть врач, занимающийся сном, храпом, остановками дыхания во сне, доктор Дмитрий Владимирович Туйкин. Очень рад вас приветствовать. Да, здравствуйте. Я И рад. спасибо. И давайте начнем наш разговор. Дай бог, чтобы было так больше таких хирургов, потому что в предыдущие годы, 10-15 лет назад, конечно, была немножечко другая тактика ведения таких пациентов. И сейчас, наоборот, ко мне приходят вот пациенты с уже отрезанными язычками, с перешитым небом, с небно-глоточной недостаточностью, и так далее, у которых возобновился храп, потому что храп у них начал вибрировать другие структуры ротоносоглоточной области. Такая же выраженная дневная сонливость, такие же снижение по жизни мотивационных каких-то моментов, снижение работоспособности, памяти, частые пробуждения и так далее. Там жалоб море. Но уже назад не пришьешь. Естественно, там единственным вариантом становится, да, СИПАП-терапия, потому что уже это послеоперационное состояние, которое могло и заведомо ухудшить предыдущее апноэ, которое не было диагностировано у человека, который пошел на эту операцию, или же развившееся по истечению определенного времени с возрастом человека, с повышением массы тела и так далее, и так далее. Другие варианты — внутриротовые устройства, когда у человека есть нарушение челюстно-лицевой деформации, челюстно-лицевого скелета, проблемы с нижней челюстью, западением ее назад, когда внутриротовые устройства во время ночного использования выдвигают нижнюю челюсть, тем самым убирая храп. Капы, внутриротовые капы, но капам рознь, и, соответственно, это не... Они бывают одноразовые, бывают многоразовые, бывают с выдвижением этих элементов внутриротового устройства для того, чтобы челюсть выдвинуть на какой-то определенный миллиметр вперед в ночное время. Этим занимаются отдельные стоматологи-ортодонты, которые вот специализируются по поводу нарушений дыхания во сне и лечения апноэ. Это не все, да, естественно, стоматологи-ортодонты, которые вот присутствуют в общей своей массе. Ну и нарушением прикуса, получается. Ну, да. А нарушение прикуса — это раздел, называется ортогнатия, если что. Это, да, это вот здесь уже... Потому что можно по этому наименованию тоже найти специалиста, Да. операции. А операции уже на челюстно-лицевых структурах, это уже челюстно-лицевые хирурги, которым легче все это разрезать, Это увеличить. называется дистракция челюстей. То есть буквально в переводе разрушение челюстей. То есть челюсть отрывают от черепа и Ну, с помощью пластин это ставят. Я настолько стоял страшно. на этих Я когда... операциях, будучи молодым врачом, я стоял на этих операциях. Они долгие, от 4 часов минимум. И там, на самом деле, все очень сложно, но в опытных руках, в Да, общем-то, ну все вот наши челюстно-лицевые хирурги, удается. то, что делают, то, что я вижу на конференциях, там какие-то просто космические варианты 3D-моделирования и выравнивания вот этих всех челюстей, выстраивания нового человека. Но на это человек должен решиться, на это доктор должен решиться. Ну, И это есть такие у финансовая нас... подоплека тоже И финансовая серьезная. подоплека тоже большая. И обратно, так сказать, остановлюсь на вот этих вот всех рекомендациях. Лор-операции, внутриротовые устройства, СИПАП-терапия при тяжелом апное сна. Иногда это может быть рекомендовано сразу одному человеку. И тут будет уже вариант выбора у этого человека. Не хочу я, например, маску на лицо,
Я лучше займусь внутриротовыми своими проблемами, потому что у меня страдает эстетика, я хочу выглядеть лучше. Или не хочу я ничего, чтобы у меня во рту находилось, я хочу, чтобы у меня отрезали какие-то проблемы, потому что они у меня больше беспокоят. Я не хочу, чтобы ко мне вообще никто прикасался, чтобы ни операции я боюсь, ни в рот ничего я себе вставлять не буду. Я одену маску и буду с ней прекрасно спать в том лице, в котором я нахожусь, потому что оно мне нравится. Все остальное я боюсь, не хочу не заниматься. Я хорошо достигну своего эффекта устранения храпа, устранения апноэ и мне будет хорошо и удобно. Ну и остановлюсь на основном своем методе лечения. Да, это лечение тяжелых состояний апноэ сна, нарушение дыхания во сне, средней степени тяжести, когда остановки дыхания происходят, это CPAP-терапия. Если переводить, то это Continuous Positive Airway Pressure. Постоянное положительное давление в верхних дыхательных путях. Русская аббревиатура у него CPAP, а ученое медицинское название NIVL. Неинвазивная вентиляция легких. Чем она отличается от IVL, от инвазивной вентиляции легких? Тем, что инвазивная вентиляция легких происходит интубация, трубка засовывается внутрь тела человека, и аппарат дышит за него сам. А NIVL – это неинвазивная вентиляция, трубка никакая не засовывается, одевается просто маска, через которую подается воздух под давлением, и, соответственно, такой пылесос, дующий наружу, который устраняет большее количество проблем у этого человека. То есть вот эта маска, этот пылесос, это, в общем-то, твой хлеб, которым ты занимаешься. Да, и вот именно почему... это тяжелое состояние, оно и... А почему именно к тебе нужно обратиться? Например, расскажу по секрету, они продаются на Алиэкспрессе. Да, в чем фишка именно врачебная? Нет, естественно, конечно, можно приобрести на Алиэкспрессе этого монстра, этот аппарат, решиться на него самостоятельно одеть, все в руках самого человека, но неправильная настройка аппарата может, во-первых, привести к неправильной коррекционной работе этого аппарата. Бывают такие ситуации, когда есть противопоказания к использованию определенных типов аппаратов у человека с определенными заболеваниями, когда этот аппарат может навредить, а другой может улучшить. И человек не знает о том, что есть, например, CPAP, BiPAP, TriPAP аппараты, которые работают с двухуровневым, трехуровневым давлением. И если у этого человека есть ожирение, гиповентиляции, то необходимо пользоваться другими вариантами. А если есть астма и хобл, то это синдром перекреста. И тогда можно на простом обычном алиэкспрессовском аппаратике гипервентилировать человека и довести как его, шарик улетит. не шарик, а гипервентиляция, и можно впасть там в Эмфизему гипервентиляционную заработать, да, кому, да. Соответственно, это будет только лишь осложнение. Поэтому много есть вариантов осложнений, когда человек покупает самостоятельно медицинскую серьезную аппаратуру и пытается ее как-то настроить. для Да. себя, да. С другой стороны, так как нас мало, и мы всех не можем, ну, естественно, объять, да, в нашей стране, то у наших российских сомнологов есть такое выражение: лучше хоть какой аппарат, чем никакого. Хоть что-то куда-то кому-то задует, что-то как-то улучшится. А, конечно же, лучше всего и быть уверенным в том, что это происходит правильно, это делать с доктором, который подбирает уровень давления, комфортное давление, подбирает маски, подбирает режимы. Общаемся по поводу того, какой аппарат и какой вариант этих аппаратов удобен будет для пациента, который может он приобрести, который может не приобрести. Это тоже, соответственно, плюсы того, что доктор подбирает этот аппарат. Насколько я понимаю, CPAP – это самый подходящий метод для тех, кто из боящихся пациентов, кто боится операций, боится всяких вмешательств. То есть здесь никакой инвазии не будет. То есть
маска надевается, подается Ну воздух, да, и и человек с этим аппаратом спит. чаще всего это даже, ну, я так говорю, терапия для ленивых, да, который надел маску и уснул. Может быть, да, вот у меня даже бывают пациенты с легкими нарушениями дыхания во сне, которые не хотят заниматься всеми этими делами, путешествовать по стоматологам, по челюстно-лицевым хирургам. А он говорит, я молодой бизнесмен, у меня жена, дочка, мне надо быстро-быстро поспать, чтобы бежать дальше, делать какие-то свои, да, бизнесовские дела. Поэтому мне легче поспать с этим аппаратом для того, чтобы устранить этот момент, чтобы у меня внутри семьи было все спокойно и нормально, и все спали хорошо. И мне легче справиться с этой проблемой так. То есть это уже будет выбор самого пациента. У меня таких несколько товарищей, которые даже вот именно как раз возвращаясь к моменту социального аспекта, к разрушению семьи, о том, что им легче вот так решить этот вопрос, все будут довольны, все будут счастливы, Лишь бы не выслушивать. лишь бы, да, соответственно, не выслушать проблемы, но учитывая даже то, что и я с этой штуковиной тоже сплю в течение последних 2-3 лет и не собираюсь переставать, ну, произошел такой небольшой казус, смешной, да, внутри моей семьи, соответственно, храпеть-то я там долго уже храпел, и, соответственно, ну, и остановки были небольшие, но решал, что пока можно потерпеть, пока можно, не надо. И, соответственно, жена, которая спала очень чутко, вздракивая на все вот эти вот остановки, смотря на то, что выживет этот товарищ на следующее утро или не выживет. Когда дышал и раз. Задышал, да, а потом не дышит. Ну и, соответственно, потом этот товарищ берет и надевает этот СИПАП-аппарат, и в какой-то из дней у нее происходит нормализация сна, и она успокаивает, и она спала всю ночь абсолютно тихо, спокойно, хорошо. На следующее утро она мне выдает вот такую речь. Сомнолог ты, можно запикать, да, сомнолог ты гребаный. И я 4 года потратил своих нервов, своего здоровья на то, чтобы спать вот в таком состоянии нервном, ожидая, когда там человек задышит снова, а ты просто не мог надеть маску, которыми ты занимаешься Которая решила все проблемы. изо дня в день, да. Это как раз к внутренним семейным проблемам, которые могут приводить к разрушениям семьи, к тому, что семьи начинают распадаться, потому что бывает такое, что сначала человека отправляют спать на диван, потом что-то происходит, теряется какая-то совместная связь с людьми. И, конечно же, этого люди не хотят, чтобы это происходило, но может такое происходить. Поэтому часто бывает, очень бывает, когда приходят молодые товарищи там, от 30 до 40-45 лет, которые с требованием, с тем, что храп-то храпом, но все равно-то я хочу спать с женой в одной постели. Сейчас, минутку. А вот такой аспект еще хотел затронуть. Ну, мы пытаемся все время входить в положение тех, кто страдает от чужого храпа. А ведь те, кто храпят и постоянно выслушивают свой адрес, ну, им же тоже обидно, правда? Человека это может и оскорблять, и унижать. Конечно, это очень большой социальный дискомфорт вызывает. Человек не едет. Это не только касается молодого мужчины, это и касается и пожилой бабушки, которая не едет в санаторий отдыхать, когда ей потому что она не хочет ехать такой в поезде, не хочет, чтобы ее слышали по палате санатории, которые такие же бабушки, которые также приехали отдыхать и лечиться на этом курорте. Это касается и молодых женщин, которые стесняются начинать какие-то свои отношения с будущим каким-то своим молодым человеком, потому что знают о этой проблеме и стесняются ее. Другие уже моменты, когда, например, уже человек
спит с СИПАП-аппаратом и начинает какие-то отношения, которые сближаются, и люди потом начинают жить вместе, тоже переживает стеснение из-за того, что он спит с какой-то маской на лице. Это тоже психологический дискомфорт добавляет. С этим тоже надо работать. Рассказывать о том, что это не страшно, это нормально, и необходима помощь второй половины в этом контексте, а не какие-то состояний, которые могут приводить к насмешкам, к нивелированию этого состояния, к какому-то принижению человека, который спит с каким-то аппаратом. Наоборот, тут необходимо как раз больше поддержки проявлять. И с этой стороны, конечно же, большую роль играет вторая половинка, жена, девушка, которая направляет человека для того, чтобы установить диагноз и помочь ему дальше справляться с этой проблемой. Но ведь вот хорошо сказал вначале, ты все время упоминаешь жена, половинка вторая. А как их назвать? Подожди, не об этом. Есть люди, у которых никого нет сейчас, но есть этот храп вездесущий и огромный груз, комплекс из этого храпа. То, что как налаживать личную жизнь с человеком, который незнакомый. Вот ты представь, какие-то свои там скелеты люди боятся выложить. А здесь не то, что скелет, здесь то, что вот прям наяву, да, первая близость какая-то, и выясняется, что человек храпит. Да, это моментально может вызвать отторжение. Я с точки зрения психологии хочу отметить, что если вы настроены на какие-то серьезные отношения, то строить свои отношения с человеком, который за счет своей токсичности будет пытаться отстраниться, да, вот от этого. То есть ему явно не очень интересно вы как полноценная личность со всеми вашими недостатками, партнер, да, нежели как какое-то временное, скорее, увлечение. Это очень будет яркий признак, который будет лежать на поверхности. А с другой стороны, как в этот момент человеку самому помочь, который пытается найти близость, имея серьезный храп? Вот какие-то есть действенные средства? Маска не подойдет, сразу скажу, допустим, что вот хороший пример, какая-то молодая девушка храпящая, и как она будет с партнером с маской спать? Нет. Вот, да, извините, потому что у нее, например, тяжелое апноэ, кислород падает до 60. Ну пускай не тяжелое, пускай среднее какое-то. Вот она без ожирения, просто... Челюстно-лицевые нарушения, значит, пробуй внутриротовое устройство, вот, значит, работай над коррекцией челюстно-лицевой системы. То есть попробовать обратиться к врачу челюстно-лицевому и к отоларингологу, да, посмотреть? Это да, это уже... Потому что больше других специалистов, которые могут помочь в решении этого вопроса, нету. И упражнения. Упражнения показаны для легкой степени тяжести апноэ и неосложненного первичного храпа. При средней степени тяжести, при тяжелой степени они уже не вызовут того полноценного нормального эффекта. Может быть, они устранят сам храп как элемент звуковой, да, а остановка будет продолжаться. А если как раз просто ронхопатия, то это то, что нам нужно. Да, это вот эти вот моменты. Но придется потратить время и силы. Ну, конечно. Вот очень есть такие исследования, что чаще всего внутриротовое устройство, естественно, выбирают более молодое поколение. 20-35 лет, соответственно, которые стесняются своих проявлений вот этой вот неполноценности, да, стесняются перед партнером, незнакомым, мало знакомым, да, то они используют эти больше внутриротовые. В семьях, в чем там принцип получается? Вот когда им надо заниматься этим устройством? По-хорошему в росте, да, когда человек еще растет, когда все это формируется, чтобы это все сформировать в правильный прикус изначально, соответственно. Нет, я про тренажеры именно. Я про кап, это понятно, про тренажеры. Да, это... то есть можно наедине с самим собой заниматься, можно, да? Можно наедине, можно это в спортзале делать. Течение там дня... не особо сильно много. То есть, в чем там принцип? Язык высунул, засунул, руками, кулаками надавил.
На тренажере Устройство. обхватываешь трубочку ртом и делаешь всасывательные движения, качая вот эти вот Понятно. Ну, то внутриротовые есть эти... тоже по принципу упражнений. Да, да, Занимался и отложил. да. Потом Просто пройдет сидя время, и за будет ноутбуком, эффект. за чем угодно. Ну, хорошо. Мы выручили Лежа, человека стоя, сейчас. сидя. Какого-то, может быть, несколько. Ну, в принципе, да, это помогает. Опять-таки, это поможет, еще раз повторю, неосложненной, да, РНХ-патии, когда... А можно тогда, допустим, ну, там, 5-6, я не знаю, несколько основных аспектов из поведенческой терапии при храпе, при остановках дыхания во сне, что самое важное, вот прям вот первой чертой, что идет, что нужно делать, не нужно делать из того, что люди могут... Поведенческий аспект. Для устранения этих Да. моментов изменение образа жизни, в первую очередь. Стабилизация режима труда и отдыха. Это относится в плане гигиены сна. Вовремя ложиться, вовремя вставать. Нормализация вот только лишь этого одного аспекта убирает очень большое количество проблем. Снижение факторов, которые могут предрасполагать к ухудшению храпа. Курение, употребление каких-то алкогольных содержащих напитков, тем более на ночь. Хотя бы стараться ограничить их употребление за 3-4 часа до сна, потому что они обладают миорелаксирующим действием, и все знают, когда кто-нибудь что-нибудь чуть-чуть выпьет, начинает храпеть. Это вот из-за того, что миорелаксация происходит в мышце, все мы начинаем, соответственно, храпеть. Снижение массы тела, то есть работа опять-таки над собой, соблюдение диетического образа жизни, здорового образа жизни, обращение к докторам для того, чтобы посмотреть, а нет ли там у меня каких-то нарушений у лора, у стоматолога, у сомнолога, что может вести к разрыву отношений, снижение либидо у этого человека, потому что мало того, что он еще спит в одиночестве, так у него еще из-за этих нарушений дыхания во сне снижается выработка тестостерона, который ведет к снижению либидо, и еще больше отдаляются эти люди друг от друга, что в свою очередь тоже имеет свою подоплеку в разрыве этих отношений. А какой механизм там, если кратко? Гипоксические состояния, когда снижение кислорода в крови вызывает недостаточную работу гипоталамо-гипофизарной системы, которая взаимодействует с нашими тестикулами, да, которые вырабатывают этот тестостерон, и уже доказанные эти моменты, что при апное сна люди чаще всего страдают эректильной дисфункцией. Там, где эректильная дисфункция, там снижение тестостерона. То есть плюс ко всему еще и моменты вот мужской слабости, да, снижение потенции, снижение либидо тоже будет приводить к охлаждению отношений. Ну, сплю я теперь один на диване, и буду я теперь дальше спать, да, один на диване. И потихонечку это может превратиться в разрушение ячейки нашего общества. А женская либидо страдает? И женская, и тоже с той же степенью тяжести, и в том же контексте те же самые выработки женских гормонов также могут повлечь к снижению либидо со стороны женщины. То есть этот аспект тоже один из основных, который может повлиять на разрушение семьи. И слава богу, существуют наши любящие партнеры, вторые половинки, которые обращают внимание на эти состояния и пытаются отправить человека к врачу. Пожалуйста, если вам понравился сегодняшний выпуск, оставляйте положительные отзывы и лайки и комментарии. Большое вам спасибо, Дмитрий Владимирович, за уделенное время и очень подробный Вам спасибо рассказ. за приглашение. Снижение факторов, которые могут предрасполагать к ухудшению храпа. Курение, употребление каких-то алкогольных содержащих напитков, тем более на ночь. Хотя бы стараться ограничить их употребление за 3-4 часа до сна, потому что они обладают миорелаксирующим действием, и все знают, когда кто-нибудь что-нибудь чуть-чуть выпьет, начинает храпеть.